Компанієць Марія, учениця 37 ї школи міста Дніпродзержинська. Я за здоровий спосіб життя, бо здоров'я це найголовніше, що є в нашому житті, і його треба берегти. Я провела опитування мешканців Дніпродзержинського району соцміста з метою дізнатися про їх думку щодо куріння. Ми за здоровий спосіб життя, ми за здоров'я, ми за життя. Как вы относитесь к курению? Положите. Как вы относитесь к курению? Отрицательно. Почему? Потому что это вред. Вы относитесь к курению? Вообще-то, в принципе, положительно. Но если щадяще курить, там все три сигареты в день, утром, в обед и вечером, то это не вред. Вы относитесь к курению? Я очень плохо отношусь к курению. Как вы относитесь к... к курению? Очень негативно. Я никогда не курила, не курю и вообще носитесь курению. не Я это курению. курению. Курил 25 лет, не курю 3 месяца. Хорошо. Закурить не будете? Бросил, не курю. Я считаю, что курение – это вид наркомании, которая начинает, а потом очень сложно или вообще не заканчивает. Я не курю и в дальнейшем не собираюсь. Согласно данным великой организации, на земле каждые 10 секунд умирает один человек. Если все будут курить, как раньше, то к 2020 году умрет 10 миллионов людей. Мне бы не хотелось ходить в это число а вам. Те, кто начал курить в подростковом возрасте и при этом ежедневно, обычно курят всю жизнь. Курение повышает риск развития хронических заболеваний. Заболевания сердца, рак, эмфизема легких, дисфункции дыхательных путей, образование мокроты. Почему вы курите? 60% Людей ответили, что это модно. 20% людей ответили, что из-за проблем в жизни. 15% ответили, что так лучше смотрятся. 5% ответили, что так хотят привлечь к себе внимание. Я считаю, что курить это плохо. И лучше этого не начинать.